Вот мы и обнаружили водопадный Экеудаль. Рассказывали нам о нем. Давно еще знакомые ходили. Не было у них GPS-ов. Но говорили, что он находится в 1,5 километрах от водораздела между Лысохой и Удалью. Но в то время никаких дорог здесь не было. Сейчас старая лесовозная дорога. Перед Синегорском 17 километр. Вот мы вышли и его нашли. Вот он, красавчик. Вот он.